И хотя президентские выборы состоятся в 2015 году, старые опытные волчицы знают, что никогда не рано начать предвыборную кампанию. И так встречайте кандидатки по Крошенскому округу, которые не отражаются в бюллетне. Добрый день! Рада представить вам кандидатку номер один. Это Наталья. У Натальи еще в детстве была кличка ⁇ Домкрат, потому что она могла одной рукой поднять Жигули. Подняла Жигули, подниму нацию, подниму страну, ну, сигаретку подниму докуляющую. Еще одна кандидатка это Светлана. Светлана реально авторитетная баба, потому что когда она вставляет флешку в ноутбук, вместо стандартного она слышит. <свистит> Дорогие друзья и кандидатка под номером 3 Марина. Но Марина единственная из нас не хочет на выборы, потому что я хочу меня. Пьяный синоптик прогноза погоды показал на карте не только антициклон, но и место, где служил. Мама, когда я рядом не У нас социальная реклама. Подивись на свою девчину и на меня. Подивись еще раз на свою девчину и на меня. Тебе кажется, что она занадто худа? А слово анорексия – это не пустые звуки. Мобильного приводь почему Чемпионат мира по фигурному катанию итак раздевалка Франции у тебя годы тренировок у тебя был лучший тренер ты харизматичная баба ты сможешь раздевалка Германии у тебя тысячи лет тренировок сотни лет БДСМ. Ты сможешь! Россия Украины. Ну, следующий Чуешь, ты еще? Там же Скольство? Скольство? Да. корня на косае, Разбивай стереотипы. Художник Акапартрикс в парке. Ну, вы пьете? меня? Да, конечно. Давай. хочу А1. Да подбородок не влез. Специально для поклонников телеканала ТЭД. Жук, жук, маленький жук. <реклама> а у нас житомирские новости. На премьере житомирского фильма ужасов Круглобих» не было эффекта 3D. Тому по залу ходили «Мисс Автодор 2013». Тому люди, так сказать, и кино подивились, и мороз по коже. Дорогие друзья, э, мы прекрасно знаем, мы не скромничаем, что на данный момент мы самая харизматичная и яркая женская команда клуба. А, но молодые, перспективные, подрастают и начинают дышать в затылок. Девочки, ну не так же явно дышать. Тётя Наташ, тётя Свет, ты же все, мы готовы жарвать. Ну давай, молодняк, рвите.